Исполкому района направлено предостережение за свалку размером с футбольное поле. Но власти уверяют, свалки нет и не было. С первого дня в зоне СВО. Был такой вопрос, кто хочет, но у нас никто нет, не сказал, все согласились, все поехали. 90 дней в лесу, 3 награды и 2 танка. О чем еще рассказал боец журналистам. Ушел на срочную службу, подписал контракт и отправился на передовую. Мероприятие посвящено воспитаннику данного клуба Станиславу Щербинину. В честь 19-летнего героя СВО провели мастер-класс по изготовлению окопных свечей. 2 младенцев погибли в Альметьевске по причине внезапной смерти. Я считаю, что это важно повторять всегда и, конечно же, придерживаться всех. Не то, что придерживаться, а обязательно соблюдать все эти правила. Можно ли избежать подобных трагедий, обсудили в детской поликлинике. В Краеведческом музее летали пух и перья. Конечно, мне нравится в этом участвовать, так как я сама выросла в народном творчестве с детства. Постановку о старинном татарском обычае подготовили альметьевские студенты. Это новости Юго-Востока. В студии Маргарита Разапова. Здравствуйте. Есть или нет? Несанкционированная свалка вызвала разногласия среди экологов и исполкома Альметьевска. Кто прав, а кто может заплатить штраф за нарушение, разбиралась наша съемочная группа. Строительный материал, обломки плит, арматура – все это лежит в поле на окраине города. Непорядок обнаружили экологи в ходе выездного обследования. Присвоили статус несанкционированной свалки и назначили нарушителя. Инспекторами Юго-Восточного управления обнаружено несанкционирование размещения отходов в городе Альметьевск на улице Советской. Отсыпается участок, принадлежащий исполкому Альметьевского муниципального района. Территориально участок находится за кампусом, ниже ГИБДД. Вскоре к местным СМИ с заявлением обратилась и администрация города, утверждая, что никакая это не свалка. Указанная территория не является свалкой. С площадки строительства жилых домов на улице Полевая осуществлялся вывоз излишков грунта. В процессе вывоза на территорию попало незначительное количество строительного боя. Площадь свалки составила 2700 квадратных метров. Экологи направили предостережение исполкому района о недопустимости нарушения природоохранного законодательства. Несмотря на то, что мнения ответственных служб разделились, факт нарушения зафиксирован. На ликвидацию свалки экологи дали исполкому 60 дней. И, скорее всего, власти уложатся в срок. Приезду нашей съемочной группы строительного мусора уже практически не было. Эльвира Шакирова, Антон Николаев. Новости Юго-Востока. Он стал командиром танков 24 года, а в зоне специальной военной операции находится с первого дня. Боец с позывным «Набик» рассказал о своем пути воина, наградах и планах на будущее нашей съемочной группе и будущим первоклашкам. А вот на каком вы танке воюете? Ну, сначала я ездил на 372, сейчас уже стою на должности командир танка 62. Т-62 старый же есть. Командиру танка с позывным «Набик» всего 24 года. Он с детства мечтал стать военным. После армии отучился на наводчика-оператора танка и попал по распределению в Абхазию. Там и подписал контракт. Полгода спустя началась специальная военная операция. Был такой вопрос, кто хочет, но у нас никто нет, не сказал, все согласились, все поехали. Поначалу было сложно, особенно когда 3 месяца пришлось жить в лесу. Но бойцы не унывали. Откопали себе яму, чтобы танк поставить, сверху накидали веток. Постоянно выезжали, работали. Вот 3 месяца вот так, 90 дней. Сидишь в танке, вышел только на улицу, чай попил, обратно сел в эту коробку, сидишь. У «Набика» 3 награды. Одна получена после ранения, когда его танк попал под обстрел. Вот это уже 2-я медаль. Это за разминирование. Мы там одну колонну сопровождали еще. Был момент, когда надо было и дорогу почистить, тоже дали. И еще... А это уже за просто успехи в службе. Это не государственная, не министерская, просто сувенирная у батальоновская уж награда идет. У всех медалей 2 стороны. Обратная – разлука с близкими. Самое сложное – это, наверное, то, что вдали от дома. Вот, наверное, самое сложное. Ну, все равно очень сильно скучаешь по родным и близким. Бывают такие моменты. Самое сложное – это, да, это вот то, что тоска по родине. Остальное все ерунда. Остальное все можем пройти. В отпуске «Набик» старается больше времени проводить с родными, с отцом. Много планов у героя и на мирную жизнь, продолжить учебу в институте. А пока вернуться к своим на фронт. Все равно с ними всегда на связи, как дела. Каждый день пишешь, узнаешь там. У старшинами я плотно работал, тоже
они уже все равно уже не просто товарищи, а частью семьи уже становятся. Маргарита Трегубенко, Ильнур Залятов. Новости Юго-Востока. Союз десантников сыграл в волейбол с ребятами из русско-акташской школы. Товарищеский матч прошел в рамках военно-патриотического месячника. Сама игра была напряженной и интересной. Несмотря на разницу в возрасте, школьники одолели соперника со счетом 2-1. Союз десантников регулярно проводит подобные мероприятия для поддержания спортивного духа у молодежи. В память о воспитаннике изготовили окопные свечи в подростковом клубе «Заря». Станислав Щербинин погиб в зоне СВО. Ему было 19 лет. Помогая фронту, волонтеры рассказали съемочной группе ЮВТ-24 о его короткой, но героической жизни. Давайте разрезать один картон туда положим. Куда? Вот, да. Поддержать фронт и справиться с утратой. В подростковом клубе «Заря» собрались люди разных возрастов, но с одной целью. Волонтеры делают окопные свечи, чтобы тем самым почтить память погибшего воспитанника. Данное мероприятие посвящено воспитаннику данного клуба Станиславу Щербинину. Он обучался в кадетской школе и погиб 4 января. Свой воинский путь Станислав начал прошлой осенью. Ушел на срочную службу, там подписал контракт и отправился в зону СВО. Погиб в 19 лет. Для всех, кто пришел на этот мастер-класс, наша победа – не просто красивые слова. Наши ребята, которые находятся на переднем крае, они должны понимать, они должны знать и верить, что мы люди тыловые, скажем, которые находятся глубоко в тылу. Помним, знаем о них и стараемся приблизить победу любыми способами, любыми возможностями. Порядок действий по изготовлению свечей знаком уже многим. Из присутствующих новичков здесь практически нет. Ты когда-нибудь делала окопные свечи? Да, было дело. Мы делали в школе вместе с педагогическим составом и другими учащимися. Готовые свечи подростковый клуб отправит на фронт с гуманитарным грузом уже на этой неделе. Эльвира Шакирова, Антон Николаев. Новости Юго-Востока. К другим темам. В Татарстане увеличился размер единовременного пособия при рождении ребенка. Теперь это без малого 27 тысяч рублей. Выплату может получить один из родителей, если в паре работают оба. Если оба не работают, пособие назначается в фиксированном размере. Для семей, усыновивших ребенка-инвалида или детей старше 7 лет, выплата увеличилась почти до 206 тысяч рублей на каждого ребенка. Двое младенцев погибли в Альметьевске по причине внезапной смерти. Такова печальная статистика за прошлый год. Можно ли избежать подобных трагедий? Какие правила должны соблюдать родители в уходе за малышами? Обсудили в детской поликлинике. На лекции побывала и съемочная группа ЮВТ-24. По ряду исследований говорят о том, что риск развития синдрома внезапной смерти возрастает на фоне острого гипоксического синдрома и асистолии. Асистолия – полное прекращение сердечных сокращений. Гипоксия – кислород больше не поступает к органам и тканям. Гибель детей в возрасте от 14 дней до года называют необъяснимой. При этом роковую роль может сыграть даже кровать. Многие родители сейчас обвешивают кровать. Это очень модно, да, вот, наверное, мода диктует, да, свои правила, хотят украсить место спальное ребенка, обкладывают подушками, бортиками, всевозможными игрушками. Кровать ребенка, спальное место загромождается, и тем самым у ребенка опять-таки затрудняется доступ свежего воздуха. За прошлый год в Альметьевске зарегистрировано 2 случая внезапной детской смерти в возрасте до 2 месяцев, поэтому врачи регулярно ведут разъяснительные беседы с женщинами, которые недавно стали мамами. Мы проводим 2 раза в неделю лекции по синдрому внезапной младенческой смертности, по детскому травматизму на участках. Ежедневно, даже ежечасно вот приходят мамочки, врачи, медсестры идут на патронаж, берут с собой чек-листы, берут с собой буклеты, памятки, и постоянно это у нас уже как золотой стандарт. Диана Ихсанова родила малыша месяц назад. Для нее и других мамочек эти лекции очень важны. Можно получить максимум полезной информации. Обязательно, чтобы ребенок спал отдельно.
отдельно, на твердом матрасе, отдельно от родителей, но в одной комнате. Это оптимальный температурный режим, это обязательно грудное вскармливание, это убирать все бортики с кроваток. Я считаю, что это важно повторять всегда и, конечно же, придерживаться всех. Не то, что придерживаться, а обязательно соблюдать все эти правила. Маргарита Трегубенко, Ильнур Залятов. Новости Юго-Востока. Последний звонок для альметьевских старшеклассников состоится 24 мая, после чего выпускники будут сдавать экзамены. Общегородской выпускной пройдет 28 июня. В этом году школа Альметьевска выпустит 857 11-классников. Сегодня в Краеведческом музее летали пух и перья. Студенты музыкального колледжа показали обряд «Праздник гусиного пера» своим ровесникам, студентам физкультурного колледжа. Что из этого получилось, расскажем в нашем сюжете. В Альметьевском краеведческом музее студенты музыкального колледжа показали постановку праздника гусиного пера или кас-эмесе. По старинному обряду хозяйка зовет в гости девушек, учит ощипывать гусей и набивать перьями подушки, которые станут им приданым. Гусь в татарской культуре давно стал символом семьи. И многие студенты впервые о празднике узнали тоже из своей семьи. Сама участвовала в детстве в этом обряде. Мы щипали гусей, да. Как? Это было забавно, потому что я была очень маленькая, а гусь был как я примерно. Дарить эмоции, рассказывать историю, передавать какую-то проблематику, суть какой-то проблемы. Вот для чего мы сюда выходим. Студенты физкультурного колледжа были в качестве зрителей, но недолго. Артисты быстро затянули их в свою постановку. Пели и танцевали ребята вместе. Мне больше всего запомнился момент, когда были разные игры. Как ручеек, как прятки. Изюминка праздника. Для своей постановки ребята использовали музейные экспонаты, в частности, национальные костюмы. Действительно круто, когда студенты именно при показе, при подготовке этого мероприятия, они используют реквизиты, они используют экспонаты нашего музея. То есть вот они, у них в первую очередь это теория, да, они изучают, как правильно, какие экспонаты, какие вещи, какие реквизиты применять. А потом уже на базе Альметьевского музыкального колледжа они показывают свое мастерство. В подобном формате музей и музыкальный колледж сотрудничают уже 13 лет. Это самый эффективный способ познакомить молодежь с народными традициями татар. Эльвира Шакирова, Антон Николаев. Новости Юго-Востока. Теперь расскажем, какой будет погода в городах Юго-Востока в ближайшие сутки. В среду 12 февраля в Альметьевске сохранится пасмурная погода. Днем воздух прогреется до -7, ночью холоднее – -9. Ветер западный до 7 метров в секунду. Атмосферное давление 705 миллиметров ртутного столба. В Азнакаево, Бавлах, Бугульме, Заинске и Лениногорске тоже будет пасмурно. Днем столбики термометров покажут -7, -9, ночью -12, -14. Ветер в основном западного направления до 10 метров в секунду. И на этом все. Если не успели посмотреть выпуск сначала, заходите на наш сайт, там запись появляется сразу после выхода в эфир. Пишите в комментариях вопросы, пожелания к новостям, для нас важна обратная связь. Также подписывайтесь на нас в соцсетях, мы есть везде. На этом я прощаюсь с вами. В студии была Маргарита Разапова. До встречи в эфире.